Привет, друзья! Вы на канале Алинка Чипаринка. И мы сегодня с Алиночкой будем распаковывать посылку от Алиэкспресс. К нам пришли наконец-то шарики Орбис. Будем распаковывать? Нет. Да, приготовили тарелочку с водичкой, 2 пакетика Орбис. Вот такие замечательные шарики мы заказали. Открываем и посмотрим, какие шарики у нас вырастут. Вот Алиночка высыпала. Сип-сип-сип. Давай. Молодец. Алиночка мешает, мешает. Пока они маленькие, будем ждать несколько часиков и посмотрим, как они будут расти. Мы только их опустили в воду, и они сразу начали расти. Вот, блестят, какие прикольные, Алиночка. Кидай водичку, а потом еще позже они станут еще больше. Алинка ростит шарики, целый пакет большой высыпал и ждем, да? Яркие цветные шарики. И зеленые, и красные, и синие, да? Да. Ой, какие шарики. Ну все, ждем. Друзья, прошло только минут 5, и уже наши шарики, глядите, насколько выросли. Они такие красивые, еще не шарики, они как цветочки какие-то. Супер шарики. Алинка уже вся мокрая. Мы тебя ждем еще? Говори друзьям еще раз привет. Привет, вы на канале Алинка Чипаринка. И что мы сегодня с тобой делали? Мы выращивали шарики Орбис, да? И покажи, какие они выросли. Покажи. Их стало вот так много. И мы их переложили в ванночку, в которой Алиночка маленькая купалась, да? Ого, Глянь, сколько какие они много. стали. Они такие классные. Их вот так приятно трогать. Смотрите, они блестят, они Как сокровища, да, Лин? переливаются. Бриллиантик. Нам не терпится с ними поиграть. Это кто вам в гости пришел? Кто здесь у нас? Подсматривает. Вот они стоят на вышке и будут сейчас прыгать, да? У-у-у, аттракцион у нас здесь для свинок Пеппа, да? Для семейства Пеппы. Пеппа и Джордж. А это уже не Пеппа, это My Little Pony маленький. Это у вас аквапарк, что ли? Да, аквапарк свинки Пеппы. Ой, мама. И вот так мы их купаем. Вот такие замечательные у нас игрушки. И вот папа свин сейчас будет, гляди, как пикировать. Давайте. Вот такие замечательные у нас друзья. И они купаются у нас в шариках Орбис. Тебе нравятся шарики? Да. Да, видите, какие они классные. Нет. Вот. А у нас здесь, Алиночка, еще не только шарики Орбис. Плывет Пеппа смотреть. Что здесь, Алина? Алиночка, смотри. А здесь сюрприз я нашла. Открываем? Давай сильнее открывай. Прямо вот так берешь. Открываем. А здесь еще один гость прячется. Смотри, доставай. Кто там? Покажи, друзья. Кто там? Маленькая собачка Ава. Глядите, какой классный сюрприз. А давай еще поищем, что у нас здесь еще прячется. Алина, плывем. Свинка Пеппа открывает сюрпризы. И я здесь открою. Открывай. Еще один. Давай, помогу. Открывай. А здесь у нас кто прячется? Смурфик. Смурфик с подарочком. Пришел нам в гости. Подарок принес коробку. Ну давай, купайте всех. Купайтесь. Вот там. Мама, я куку. Ку-ку. А кто там еще? Давай, Пеппочка, давай, вот еще сюрприз открывай. Лови. Вот, молодец. Открываем. И здесь у нас вот такой пушистик. Зайка. Он пушистенький. Вот такие замечательные друзья. И у них сегодня будет аттракцион. Купаться в Орбис шариках. Вот такой классный у них бассейн, да? Классно. Очень весело. Веселая компания собралась у нас. Вот Алиночка всех их купает. Классно. Видите, еще раз покажу. Замечательно. Бриллианты. Рассыпаются вот так. Ой, какие же они приятные, а. Тебе понравились шарики, Орбис? Да? Классные. Будем с ними еще играть? Да? Укатились, ну. Говори друзьям пока.
Пока, дети. Подписывайтесь на наш канал Алинка Чиполинка и ставьте лайк.